завтракать. Сейчас будем у моря. Все еще спят, кроме меня с Сонечкой. А мы, это вчерашняя рыба пойманная. Одну поймал. Нет, она такая еще дышит чуть-чуть. Завтракать. Кофе. И вот такой доширак с утра. Сонечка будет. А я кофе. Попью кофе с молочком. Такой столы у нас тут. Там спят все. В рубленном домике все спят. Вот такой вид из домиков. Второй ряд от моря называется. Вытащили стульчики просушиваться. Вчера дождь лил. А сегодня море красивое такое. Людей еще мало отдыхает. Суббота сегодня. Там люди в палатках отдыхают. Тепло? В палатках люди, представляешь, отдыхают. Он ночуют. Что там наше кофе заварилось. Сейчас будет кофе. Кто завтракает, всем приятного завтрака.